Такая вода прозрачная, 3,5 метра глубины. Видно дно. Супер. Чистота. Senin kız sana benziyor ama beyaz tenli ve güzel şey olana kadar sana. Yenge de beyaz tenli. Здесь вот такие домики. Они принадлежат тоже к нашему отелю. Нужно резервировать. Сейчас посмотрим, что тут внутри, да, Андрюш? Стоит на весь день 75 евро. Здесь лежаки. Еще лежаки. Ступеньки идут в море. И холодильник. А здесь даже что, мини-бар? А, пустой холодильник. Мам, дядька чужой прыгнул. Угу. Классные такие домики. Да, Андрюш? Но мы не резервировали, не снимали. Это все территория нашего отеля. И вот это. Здесь люди, очень много людей лежат, загорают. Вообще все. И там территория отеля. Прыгнул чужой в глубину. Да. Сюда прям. Вон туда. Вон он.
Ist das blöd? Also du sagst mir, mach gerade. Setz dich mal wieder hin. Oh Mann, komm, ich mache ein Foto von dir. Вот сюда. Du darfst nicht so schnell zoomen. Сняла нашего Хендика.